года. Вот такую смесь удалось купить крымчанам. Привезли из России, из города Костромы. Ну, по описанию должна быть правильная, хорошая смесь. Ну вот мы все более или менее вымерили. Теперь понятно, куда класть первый ряд. Вот, подготовили кирпич. Тут у нас обогреватель, ковры персидские. Вот. 1 января. Чай из трав. 5 персидские ковры. За бортом где-то около 0. Утром шел снег. Сегодня ночью в Гурзуфе было -3. Поэтому хозяин добыл где-то вот такую буржуйку. Сегодня ее замострячил тут. Дрова у нас там весело потрескивают. Вот. А мы продолжаем трудиться. Сегодня мы уже дошли до 7 ряда, да? Вот, делаем перекрытие пода, основания пода. Вот мы там используем уголок 50-й.
Пальчик. Вот вчера начали 8-й ряд. Не успели доделать. Сегодня продолжим. День 3. У меня такое ощущение, что мы тут с Игорем уже обжились. Нормальный, уютный, холостяцкий уголок у них тут свой. Самый нижний? Уютненько так. Самый нижний? Светом. На уголках. На уголках, да? Ага. Так, ну что, господа, Готовы? готовы? Да. Ну что? Потолок не выбей. Стрелять-то будем? Да что ты? Поехали. Потолок надежный. Ну, Давай. Давай. так я что? Опа! Есть. И потолок. Опа. И прямо в это, в ведро с глиной, между прочим. Камин еще не готов, а шампанское возле камина уже пьют. И это правильно. Стены Это есть, начало камина есть, значит, Это все, правильно. камин на месте. Место его известно. Двигать уже не будем, это точно. Так, выбираем. Не лавандовый. Раз, два. Так. За смелых. Это точно. Два. Жили мы, не пожили. И вдруг началось стихийное бедствие.
вот наше рабочее место, где мы пилим кирпич. За ночь нападало снега, наверное, сантиметров 10. Вот, но не завидую автомобилистам в горах. Это вот про красоту. То есть вот когда мы пилим чего-то, готовлю кирпичи для арки. У нас вот снег, который сегодня выпал, он становится вот таким красивым. А что делать?